Девчонки, всем добрый день. Кто-нибудь проходил медкомиссию? Да, и для врачей это такая же канитель. Вот сейчас вот очередная медкомиссия и очередной прием. Ну, в общем, полная жесть. Я уже устала, если честно. Но знаете, я пока сижу, жду определенного врача, хочу посмотреть, о ком стучит его сердце. Посмотрим. Интересно. Загадываем своего партнера, себя. И смотрим, не о вас ли это сердечко стучит. Смотрим. Кто-то работает. Этот кто-то очень хитренький мужчинка. Тут любовь. Любовь такая, наполненность. Любовь к вам. Я думаю, да? Но это для тех, у кого любовь, к сожалению, в прошлом. Ну, вот там закончены отношения. И мужчина очень-очень ждет и хочет, и надеется, что все-таки будет с вами какая-то связь, будет возобновление отношений. Да, что небеса ему подарят очередной шанс. Смотрим дальше. Да, это 100% был уход. То есть по 8 чаши это прошлые отношения. Те, которые уходят никуда. У вас давно повисла ситуация друг на друга. То есть вы уже не надеетесь, не верите. А ведь он планирует стать вашим императором. Вот как-то так. Он вас до сих пор любит, девчонки. А вы все в отшельниках тоже любите? Там взаимная любовь, если честно. Готовит свою колесницу для спокойных, гармоничных отношений к вам. Я думаю, именно к вам. Так ли это? Точно так. Туз жезлов, волшебная палочка. Так, именно так. Дальше смотрим. Его очень печалит, очень-очень опечалило то, что когда-то вы расстались. Это было для него очень сильное такое потрясение. До сих пор не может себе простить, что он отпустил такую женщину, как вы. И что вы слишком долго его ждали. Будешь проявляться? У кого стучит сердечко? Но он пока выбирает. Он не знает, как, если честно, к вам проявиться. Это очень давняя история. Но его до сих пор к вам тянет по дьяволу. Вот дьявол сидит, за ниточки дергает. А вы, возможно, в ограничениях. Может, заблудили его, а может, далеко живете. Скажем, за границей, куда не выйти. Но это кармические отношения. Это двойная карма. То есть и он к вам тянется, и вы к нему тянетесь. И тут как бы не для брака все было. По 4 жезлов. Для спокойных, гармоничных отношений. Хорошего дня, отличного настроения, мега позитива. Пока.